Давайте я сначала вам дам все вопросы, на которые мы ответим сегодня. Во-первых, если Каин убил Авеля, то откуда произошли все люди на свете? Это первый вопрос. Второй вопрос. Люди часто задают вопрос. Бог, зачем вы верите в Бога, которого вы не видели? Докажите мне, что Бог. Ну, вы же не видели Бога. Как в Него верить, если я его не видел? Но я не вижу его, я не верю в Него. Так, докажите мне, что Бог есть. Это второй вопрос, который, чтобы вы знали, как это доказать. Третий вопрос, на который мы ответим сегодня. Как может быть Бог один и три одновременно? Как это троица? Бог три и один. Как это понять? Как это объяснить? Сложные вопросы или нет? Серьезные вопросы, я вам скажу. Четвертый вопрос. Второе пришествие Иисуса Христа. Что это такое? Как Он придет? Когда? Придет ли вообще? Пятый вопрос, на который мы ответим сегодня. Как Бог, который мы говорим, есть любящий Бог, добрый Бог, как этот добрый Бог мог позволить убийство детей, младенцев в Ветхом Завете особенно? Целые народности, целые племена и города уничтожаются, то есть Ветхий Завет. И Бог даже сам иногда посылает людей, чтобы истребить целый город, целый город и целые народности. Как мы можем это примирить к тому, что Бог действительно любовь? На эти вопросы стоит отвечать или не стоит? Вопрос, который эти молодежи задавали, звучит так. Из книги, ты будешь мне помогать считать. Бытие, 4 глава. Считай с 1 стиха, потом я тебе скажу, когда остановиться. Читай. Адам познал Еву, жену свою, и она зачала, и родила Каина, и сказала: приобрела я человека от Господа. И еще родила брата его, Авеля. И был Авель Сзади там пастырь овец, хорошо слышно, чтобы громче было. а Каин был земледелец. Спустя несколько времени Каин принес от плодов земли дар Господу. И Авель также принес от первородных стада своего, и от тука их. И презрел Господь на Авеля и на дар его, а на Каина на дар его не презрел. Каин сильно огорчился, и поникло лицо его. И сказал Господь Каину: почему ты огорчился? И отчего поникло лицо твое? Если делаешь доброе, то не поднимаешь ли лица? А если не делаешь доброго, то у дверей грех лежит. Он влечет тебя к себе, но ты господствуй над ним. И сказал Каин Авелю, брату своему. И когда они были в поле, восстал Каин на Авеля, брата своего, и убил его. И сказал Господь Каину: где Авель, брат твой? Он сказал: не знаю, разве я сторож брату моему? И сказал: что ты сделал? Голос крови брата твоего пьет ко мне от земли. И ныне проклят ты от земли, которая отверзла уста свои принять кровь брата твоего от руки твоей. Когда ты будешь возделывать землю, она не станет более давать силы своей для тебя. Ты будешь изгнанником и скитальцем на земле. Спасибо. Вот здесь вопрос такой. У Адама и Евы были только 2 сыновья. И Библия говорит нам, что они были единственные люди на земле. Адам и Ева, и у них было муж и жена. У них было только 2 сына. Так, по этой главе. То есть, как их звать? Детей Адама и Евы? Каин и Авель. Теперь вопрос. Откуда тогда все остальные люди произошли, если один убил другого? И ни один, ни другой не имеют детей. Мама есть? То есть, это понятно. Давайте, 2 человека станут. Муж и жена. Хорошо, Иван с женой. Давайте сюда. Вот Адам как раз. Адам был черный как раз. Но на самом деле, это наука доказала. Так, Адам и Ева. Вот Адам и Ева. Вот, хорошо. 2 сына, где они теперь? Один, где второй?
Ну, давай. 2 сына. Один убил другого, все, умер. Вот, 3 человека остались на земле. Теперь написано, что все, которые здесь сейчас на земле, 6 миллиардов людей, от Адама и Ева. Так, как тогда? Если 2 сына было, да? Один убил другого, но как тогда произошли остальные? Ну, то есть, вы поняли или не поняли? На кого он женился? Как продолжение рода? Серьезный вопрос, правда? Или вы не задумались об этом, да? Есть некоторые, которые любят думать, именно интеллектуально так рассуждать. Спасибо. Хороший вопрос. Но действительно, если считать Библию и считать 1 главу, 2 главу, это первый вопрос, на который мы отвечаем. Если 2 детей были и один убит, то что-то тут Бог не договаривает, да? Конечно, если считать только 1 книгу Библии до 4 главы и остановиться, то можно было так думать, что действительно что-то здесь не может быть, поэтому от обезьяны произошли. Значит, это эволюция, потому что Бог сам тебя противоречит. Но на самом деле Бог тебя не противоречит. И мы не от обезьяны все-таки. Мы все-таки от Адама и от Евы. Потому что тут же, это самый легкий вопрос из этих всех вопросов. Потому что 5 главе, считайте, пожалуйста, 5 глава, Бытие. Вот родословие Адама. С 1 по 8 стих. Когда Бог сотворил человека, по подобию Божию создал его. Мужчину и женщину сотворил их и благословил их, и нарек им имена. Человек в день сотворения их. Адам жил 130 лет и родил сына по подобию своему, по образу своему, и нарек ему имя Сиф. Дней Адама по рождению им Сифа было 800 лет, и родил он сынов и дочерей. Всех же дней жизни Адамовой было 930 лет, и он умер. Сиф жил 105 лет и родил Еноса. По рождении Еноса Сиф жил 807 лет и родил сынов и дочерей. Всех же дней Сифовых было 912 лет, и он умер. Окей, слушайте сюда внимательно, друзья. Ошибка людей в том, что они часто думают, что у Адама только 2 сына было. Но на самом деле у Адама было не только Каин и Авел. У него, послушайте, согласно 3 стиху, Адам жил 130 лет и родил сына по подобию своему. После того, как он уже родил этих, по образу своему, это после Каина и Авела, он еще жил и родил другого сына по имени какой? Сиф. И 4 стих говорит, дней Адама по рождению им Сифа было 800 лет, и родил он, потому что в то время они жили долго. Но кроме Сифа, Адам еще рожал много сыновей и много дочерей. Давайте мы все скажем, много дочерей и много сыновей. А потом мы считаем дальше, и 6 стих, и 7 стих говорит нам, по рождению Еноса, Сиф, это Енос, это сын Сифа, да? А Сиф жил 800 лет, и Сиф сам родил много дочерей и сыновей и дочерей. Получается так. Конечно же, естественно, если у Каина не было сына, он один, и у Адама и Ева были сыновья и дочери, что они женились на свою сестру вынуждены, потому что они были единственные люди, которые начали. Все начала всегда так бывает. То есть они женились на дочерей Адама и Ева. Они женились так. А потом уже пошли дочерей и сыновей Сифа, и которые они тоже брали и женились на друг друга. И они могли жить в то время до 100 лет и не жениться. Они могли жить до 40 лет и не жениться. Поэтому даже если кто-то родился после того, как ему уже было 50 лет,
Nu, można жениться на 20-летнюю или на 30-летнюю, или на, ну, так. То есть так они начало, так было начало рода человеческого. И всего начало так есть. Но после того, как это начальной стадии прошло, то есть генетика стала противоречащей. Это было изначальные роды, поэтому генетика позволила это. Но через какое-то время, когда вы читаете Ветхий Завет, вы увидите, что сам Бог теперь говорит и постанавливает, чтобы больше сестры и братья не женились на друг друга, потому что это теперь уже будут порождать аномальности. То есть это было до определенного времени в истории. Поэтому вы видите, до 4-го колена нельзя жениться на друг друга. И если вы будете жениться сейчас, или спать, или со своими родными людьми, что-то будет, роды, другие люди будут ненормальные. Вы заметили, они будут искаженные и так далее. Потому что это уже против закона, естественно. Это первый вопрос. Второй вопрос, какой там у нас есть? Считайте мне, какой вам сказал второй вопрос будет. Да, если мы Бога не видели, как нам знать, что Бог есть? Докажите мне, что Бог есть, потому что я его не вижу, я не верю, что Бог есть. Хороший вопрос. Во-первых, откуда мы знаем, что Бог есть, если мы его не видим? Как мы можем верить в Бога, кого мы не видим? Очень просто. Во-первых, Бога нельзя видеть. Напишите это. Я отвечаю. И вы должны зафиксировать, если вы эти ответы, потому что они вам помогут. Бог нельзя видеть по уважительной причине. Бога нельзя видеть по уважительной причине. Почему мы Бога не видим и все равно верим в Него? Потому что не нужно Бога видеть, чтобы в Него верить. Да, это тоже хорошо, но надо доказать. То это философия. А люди хотят, чтобы доказали им. Поэтому, почему Бога не видно? Потому что это вопрос, что я не вижу Бога, поэтому я не верю в Него. Это вопрос только дилетанта. Так и напишите. Если кто-то вам говорит, вот я его не вижу, поэтому я не верю. Знаете, скажите ему, что ты просто, в красивой форме скажите ему. То есть так корректно, чтобы он не обиделся на вас. Просто скажите ему, ты просто недалекий. Мягко скажите. Ты это дело, не разбираешься. Потому что если бы ты разбирался, ты бы понял, что Бог и это понятие вообще находится совсем в ином измерении. Если вы изучали физику, вы бы знали, что есть разные измерения. Есть измерение воды, да? Есть разные формы, которые не могут прекратиться. Есть измерения, которые мы живем. Есть 3 измерения по физике. Это 3 измерения, которые человеку подвластны. Это 3 измерения. А также наука тоже соглашается, что есть другие измерения, которые нам не по силам, им не по силам. То есть 4-е измерение, как раз это есть то измерение духа. Когда все мы, и наука, и все констатируем факт, что есть некоторые вещи, которые непонятны разуму, но они есть. Есть некоторые вещи, что такое измерение, 4-е измерение? 4-е измерение – это измерение духа. Духа. Когда ты знаешь, что что-то где-то есть, но ты не можешь это самое. Вот в это измерение входит 6, было недавно, давно, это было, когда я был в университете, напечатали в «Правда», газета «Правда», тогда была очень, 10 лет назад или сколько. Так говорили о том, что душа, что наука обнаружила, что когда человек умирает, 6 грамм, по-моему, да? Вес или какой-то грамм. Не 2, по-моему, 6. 6 грамм уходит из тела человека. И они потом установили, что это душа уходит. Что когда душа уходит, человек умирает, 6 грамм уменьшается, уходит, у всех людей, душа. То есть это входит, то есть наука говорит, пространство и времени. Что это обозначает? Если я человек,
a i Bóg nie człowiek, все это знаю. Если Бог не человек, значит, Он не ограничен ни пространством, потому что Он дух, ни временем. То есть Бог может быть здесь, пространство. Я, допустим, не могу здесь быть и быть дома одновременно. Ну, потому что у меня тело есть. Я не смогу пройти сквозь, сцену, допустим. Потому что я человек. Потому что я человек, у меня есть материальная обложка, тело. А материальная обложка это сделано, чтобы жить в пространстве и чтобы жить во времени. Для того, чтобы жить в пространстве и во времени, надо иметь материальное, ощутимое что-то, средство передвижения. Или средство то есть контакта. Чтобы контактироваться с видимым миром, нужно иметь видимое тело. Потому что мы живем в пространстве и времени. Однако Бог, вещи это в четвертом измерении, из-за этого Он не имеет тело. Потому что если Он будет иметь тело, Он становится человек. Он уже не Бог. Поэтому Он вещи. А если Бог будет такой же ограничен, как человек, в третьем измерении, тогда Он никакой не Бог. Потому что Он будет ограничен, такой же, как я ограничен, тогда Он будет Он не может делать, Он не может быть Богом, Он не Бог. Поэтому Бог, который есть Дух, находится в Его измерении действия, а из-за того, что Его измерение, Он намного выше, чем наше, в четвертом, Он влияет на нас, без проблем. То есть Бог может знать прошлое и будущее. Потому что Он не живет во времени, у Него нет времени. Поэтому Он может быть альфой и омегой одновременно. И альфа значит начало, а омега означает конец. То есть Он может быть то же самое в начало 10 лет тому назад и знать, и уже видеть, и уже быть. Одна ногой стоит 10 тысяч назад в альфа, и второй ногой уже стоит в омега. То же самое Бог. Вот прелесть Бога. Вот прелесть Бога. Дайте аплодисменты Иисусу. Вот прелесть Бога. Вот Его прелесть. Поэтому Он Бог. Поэтому, если мы говорим, что я Бога не вижу, покажите мне Его, ты, хорошо, каким видом Его принести тебе показать? Каким видом? Потому что написано, что Бог держит все вселенная, вся вселенная Бог держит в своей руке, в одной руке. А что такое вся вселенная? Дорогой товарищ, вселенная это серьезная вещь. Потому что Земля, как известно, это одна из самых маленьких частинка вселенной. Потому что Земля это одна из самых маленьких планет. Так? Планет. Теперь слушайте сюда. Сколько у нас галактик? 450 миллиардов галактик. И кто мне скажет, сколько раз даже самая маленькая галактика больше Земли? Сколько миллионов раз? 500 миллионов раз. 500 миллионов раз самая маленькая галактика больше, чем Земли. 500 миллионов раз. И сколько у нас еще раз галактик? 450 миллиардов. Это все входит в общее понятие, которое мы называем Вселенная. Окей? Если Бог держит вся Вселенная в одной руке, что такое тогда Земля? А даже если мы берем Землю, Земля одна, и мы говорим, мы берем, допустим, тебя или меня, кто такой я? Земля, даже, да? Это даже не песочка, это даже не песочечка. Даже Украина, если мы берем Земля, только планета Земля, да? Сверху смотреть, Украина даже не будет видно. Тем более я. А если вся Вселенная, Бог держит в своей руке, только одни галактики, это не восьмя луны, не беря, но звезды, только одни галактики, вот, 430, да?
50 миллиардов, то даже земля, когда речь идет о Вселенной, даже земля не видно. Вы понимаете меня или нет? Даже, ну, вот эта планета Земля вообще не видна. Ты вообще ничто, когда речь идет о Боге. А ты спрашиваешь, чтобы тебе показали Бога. Ты вообще не песушка, понимаешь? Ты меньше песушки, понимаешь? Даже не то, что вся Украина меньше песушки. Даже вся твоя планета Земля меньше песушки. И все вы вместе взятые, вы просите у Бога, где Бог? Ты же вообще дурак последний. Но каким видом тебе тогда его показать, когда ты вообще ничтожество? Ну это то же самое. Кто увидел, ну эти, ну насекомые, которые ходят маленькие на земле, как, ну, муравьи, вот это то же самое, что муравей теперь появился какой-то, ну умница муравей. И спрашивает, а ты человек, вы мне докажите, что есть люди. Вот что человек, есть такой человек. Ну докажите мне его наш. Ну, как вас зовут? Ну, сами назовите свое имя. Ну, Юрий, допустим, да? Вячеслав. Юлия. Ну, вот, как вас зовут? Ну, вы назовите свое имя. Вы видите под своей ногой или возле своей ноги муравья какой-то идет, да? И тут это муравья тебя бьет в грудь, говорит, что нет такой Юрий. Ну, нет такой Юрий, значит, все. Ну, человек, это нереально, значит, вот я. Ну, умница муравья, ну ты нашелся. Что надо, чтобы закрыть рот этой муравьи? Просто поднять ногу и все. И не надо никаких доказательств. Но однако, послушайте, друзья, однако, вы же знаете, что всякая муравья в своем царстве, он герой, он герой. Он герой. Он герой. Он герой. Он герой. Кислород мы тоже не видим, кислород. Ну да, он герой. Каждый муравья. Разве это вам о чем-то не напоминает, все то, что мы говорим? Вот это муравья зачастую бывает мы с вами. Герой муравья, который указывает пальцем на Бога. А где ты вот, Юра, такой существует? Где ты вот, докажи мне слышал? Ну, в какую, ну, скажите, спросите эту муравью, в какой лаборатории тащит Юру, чтобы вы, если есть. Как это верить в Бога? Вы сами, вы дураки, как это слабые люди верят в Бога. Вот это сами, это люди, которые недалекие верят в Бога. А вот и далекий, вот и далекий, теперь будем знать, выяснить, куда далекий, насколько далекий уже. То есть мы не можем задавать такие вопросы. Потому что абсолютно они неуместные. Мы слишком маленькие. Абсолютно слишком маленькие. Вот ученые здесь есть у нас? Ученые. Вот, вот есть ли доктор наук в чем-то? Или хотя бы, ну, кандидатский у кого-то есть? Есть ли доктор наук? Встаньте, пожалуйста. Так, есть ли кто-нибудь еще? Вот один, еще другой. Допустим, вы по какому вопросу доктор или кандидат? Медицина. О, как раз мне вам нужна. Вот еще доктор наук. Присядьте, остальные присядьте. Давайте возьмем медицину. Допустим, когда мы говорим, вы будете отвечать мне. Когда мы говорим, что человек доктор наук по медицине, кто из вас знает, что мы лжем? Кто согласится со мной, что это ложь? Конечно, однозначно. Или когда мы говорим доктор наук по экономике, кто из вас говорит, что такого понятия нет? Это мы просто обводим друг друга руками. Или когда мы говорим доктор математики, это ерунда. Потому что человек, какой бы он ни был гений,
Если мы берем, допустим, математику, и он говорит, что я доктор наук, надо у него спросить, какое направление. А потом, если он скажет вам алгебра, тогда надо еще у него спросить, из алгебры какое подразделение, какой кафедра, или в какой факультет. Он скажет вам, какой факультет. Тогда надо говорить, из этой вот маленькой математики, 1% математики, теперь какой специальность? Это меньше, чем 0,001%. Где он доктор наук. А мы говорим, вот доктор математики, но герой появился, да? То же самое в медицине. Мы говорим, человек, доктор медицины. И я ему говорю, вы по какой направлению? Патологическая анатомия. Патологическая анатомия. Допустим, мы говорим, вы доктор медицины. И я говорю, вот у меня зрение плохое. А она мне говорит, Не окулист, а патологоанатом. а я не окулист. А как это вы доктор медицины? Вы доктор медицины. Медицинский наук. А я говорю, а у меня ухо, там операция. А я не специалист по ушам. Потому что нет такого понятия. Даже, почему я говорю? Я говорю, что даже когда речь идет о таких земных вещах, как специальность, допустим, она медицинский наук. Если мы даже соберем все светила мира по ее направлению, если не то, что все светила мира, сколько у нас людей живут на Земле? 6 миллиардов. Если 6 миллиардов человек будет заниматься только одно направление, ее, допустим, направление, 6 миллиардов человек, все равно мы все не придем к концу вот только этой аномальной... Патологическая анатомия. Патологическая анатомия. Весь мир, если мы все будем докторами наук, мы это еще не будем изучать до конца. Правильно говорили? Да, аминь. Скажите что-нибудь об этом, то, что мы говорили. Ну, что я могу сказать, что мы, медики, призваны исцелять не отдельных пациентов, а народы, племена и всех приводить в Царство Божье. Молодец. Именно Словом Божьим. Спасибо, да. Чему я это говорю? Послушайте. Потому что, когда речь идет о Боге, кто-то говорит, покажите мне Бога. Вы помните нашу проповедь сегодня? Отвечаем на сложные и противоречащие вопросы о Боге. Второй вопрос, который мы сейчас отвечаем, это то, что где Бог? Я не вижу Бога. Я не могу верить в Него. Мы говорим, что если мы даже говорим, давайте будем изучать вопрос, не то, что биологии слишком много, весь мир не может это изучать. Если мы, допустим, говорим, мы ставим весь мир, чтобы все стали докторами наук, чтобы только изучать вопрос, язва желудка, допустим, или пищеварение. Весь мир. Если мы будем давать весь мир 1 миллион лет изучать, мы не можем это разрушать. Это только маленькая вещь, что Бог сотворил человек. Или даже дерево, чтобы человек был специалист по рыбам, допустим, или по деревам. Или по какой-то даже отдельное дерево, изучать всю жизнь, все равно не сможет изучать. Даже если он будет доктор по 1 миллион раз. Мы слишком ограничены, чтобы даже самого себе понять, тем более, чтобы Бога понять. Вы не поняли меня? Весь мир в руках Божьей. Бог, написано, держит все вселенную в одной руке. А вселенная это звезды, это луны. Кто знает, сколько раз луна больше Земли? Кто помнит? Сколько раз? А? Солнце сколько раз больше Земли, допустим? Скажите. Или луна. Или звезды. Давайте возьмем звезды. А? Что? Луна 6 раз больше Земли. А звезды? Луна меньше 6 раз. А звезды? Самые маленькие звезды. Вы знаете, что звезды больше Земли, больше Луны, но только они дальше находятся. И самые меньшие из звезд, сколько миллион раз больше Земли? По-моему, где-то 60 миллионов раз. Звезда только больше Земли.
Вам уже сказали, сколько у нас галактик. 450 миллиардов. Все это входит в Вселенную. И вся Вселенная у Бога только в одной руке. А каждая галактика 500 миллионов раз больше Земли. А все это только у Бога в руке. Тогда если мы скажем, кто я, кто-нибудь из нас думает, а я вот такой, где Бог? Я, значит, доктор наук, я не могу Бога верить. Докажите мне, значит, ну дурак. Это то же самое, что муравей говорит мне, докажи мне, что сам ты существуешь. Вот я докажу ему, я просто подниму ногу и все. Рублю его голову и все, заканчивается. Все. То есть это то же самое, это разные измерения. То есть мы не можем, то есть, когда человек ищет доказательства Бога, чтобы поверить в Бога, он просто дурак последний. Это просто, значит, он не понял ничего. Ну, человек просто, с ним вообще не надо говорить, он недалек и все. Потому что если бы он понимает даже элементарные вещи, он бы понял, что Бог есть Дух. Бог в другом измерении. Откройте, пожалуйста, место Писания. Псалом, какой псалом там будет? 14 псалом. Или 13 будет по-русски. И первый стих. Первый, второй стих там. Сказал безумец в сердце своем, нет Бога. Все. Это единственное, что Библия говорит. Что только безумец может не только даже вслух сказать, но в сердце даже своем помышлять, что Бога нет. Если вы видите человека, который говорит, Бога нет, даже в сердце, чтобы это сказать вслух, придите к выводу, что с этим человеком даже говорить не надо. Он просто ненормальный, он нездоров. То есть его надо лечить, Павлова надо направить. То есть это то, что Бог говорит. Потому что, все логика, вся жизнь даже доказывает о том, что безумно задать Богу вопрос. Потому что все творения, все то, что мы видим, доказывает нам о существовании Бога. Допустим, как это Бога нет, когда я вижу его природу. Кто любит природу? Выйти на природу, зелень и так далее. Мы же видим, когда мы видим деревья зеленые, когда мы видим природу прекрасную, и мы восхищаемся, мы говорим, какая сегодня погода, какой зелень, какая природа. Откройте пока Римлянам, 1 глава, 20 стих. Когда мы восхищаемся природой, и мы говорим, какая сегодня погода, какое деревья красивые. Вы знаете, что мы этим самым говорим? Мы признаем Бога. И этим самым мы говорим, какой прекрасен Создатель. Это то же самое, когда вы видите, допустим, какое-то здание, архитектурное здание какое-то, да? И мы говорим, какой здесь архитектура, как красиво. Этим же самым, кого мы хвалим? Автора. Архитектора хвалим, правильно ли? То есть мы хвалим, когда мы видим хорошую работу, хорошую книгу, мы читали, хорошую книгу. Мы говорим, какая это хорошая книга. То кого мы хвалим? Писателя, правда ли? То есть этим самым мы признаем писателя, автора, что это человек молодец. Вот, когда мы восхищаемся природой, когда мы восхищаемся Божьим созданием, этим самым мы влюбляемся в Бога, мы восхищаемся Богом. Допустим, мы видим красивую женщину, красивого мужчину или кого-то, и мы говорим, какая красивая девушка, какая фигура у нее, какое лицо у нее, какие глаза у нее. Что мы этим самым, что мы говорим? Вы думаете, что мы просто человека признаем? Нет, мы признаем Бога, который ее сделал такой. Мы признаем и восхищаемся, и влюбляемся в того Бога, который сделал ее прекрасной. Каждый человек, каждый день признает Бога. Только он не дозумывается до этого. Читайте это к Римлянам. Ибо невидимая его, вечная сила его и божество от создания мира через рассматривание творений видимы. Так То что есть они Бог безответственны. специально создал мир, чтобы через рассматривание творений, чтобы он был виден. Бог специально сделал прекрасную природу,
прекрасное творение. Он творил нас, меня красивым, симпатичным, чтобы вы могли видеть его во мне. Не чтобы вы видели Сандея, о, Сандея симпатичный, или как вас зовут? Тоня. Или посмотри на Тоню, говорю, о, какая красивая женщина, Тоня симпатичная. Нет, Бог хочет, чтобы мы видели Тоню красивую и сказали, слава Богу, какой хорошую работу Бог сделал. Он сотворил природу, творение через создание, чтобы все было прекрасное, чтобы через рассматривание природы, чтобы каждый человек уже мог прийти к выводу, что есть Бог. Вот, считай тоже, открой также Псалом 19, 18 и 1 стих там. То есть через природу, каждый день, когда вы выходите на улицу, видите хорошую погоду, солнце прекрасное, природа хорошая, или луна хорошая, когда вам может дышать свежим воздухом, этим самым Бог говорит и общается с вами. Вы знаете, что иногда полезно делать? Иногда полезно просто выйти в парк, просто выйти в садик, посмотреть на зеленые, на растения. Или зоопарк, или зоопарк, посмотрите на животных, посмотрите на, как это у нас, ботанический сад, посмотреть на разные растения и просто влюбляться в них, отдохнуть. И говорит, Господь, как чудесно общаться с Богом через Его творение. Общаться с Богом, восхищаться Богом через Его творение. Это то же самое, как бизнесмен. Допустим, вы слышите, кто из вас слышал фирму Pravex Bank? Кто слышал? Все, да? Вы говорите, о, это большая фирма, это хорошая компания, и вы восхищаетесь этой компанией, да? Что, молодец, кто построил это. Но этим самым, это же не Pravex. Pravex же не сам себе создался, или какая-то другая фирма. Но это с воздуха не берется. Кто-то придумал, кому-то это пришло в голову, кто-то работал над этим, кто-то создал этого. Тем, что вы восхищаете этой фирмой, да? Этим самым вы восхищаете создателя, человека, который это все построил. Вы понимаете меня, да? Точно так же, как весь мир, природа, вся земля, окружающий. Мы находим, но вы знаете, что человек делает? Мы едем в Сибирь, мы находим там нефть. Как Россия, Советский Союз сделал, да? Находим нефть. И вместо того, чтобы мы сказали, слава тебе, Господи, что ты дал нам столько природных ископаемых, чем мы можем гордиться и хвалить тебе. Вы знаете, что мы делаем? Мы берем нефть, продаем нефть, а потом еще заявляем, что Бога нет. После того, как мы берем его продукты, воспользовали его продукции, и себе накормили это, а потом этим же говорить ему, толкнуть ему в лицо и говорить, что а тебя нет. После того, как мы у него воровали, все то, что у него есть. Это то же самое, что кто-то придет к вам на фирму, закроет, ограбит все и скажет, что а такого не было здесь, а это мы хозяева, это все. Это такого в тюрьму надо посадить. Вот, поэтому написано, что безумец только может говорить Бога нет. А всякий человек, который хочет жить за счет Бога и заявить, что Бога нет, поэтому они идут в ад. Ад это то же самое, как тюрьма, только вечная тюрьма. Вот поэтому нету места ни в раю, ни на земле людям, которые говорят, нету Бога, которые отрицают Бога и живут сами по своим изволениям. Поэтому такие люди, Бог посылает их в ад. Вы теперь поняли, почему ад? Потому что действительно такой человек не жилец. Представь, вы построили себе квартиру, а есть такие же сейчас, тоже есть такие, на Украине есть такие, берут квартиру у стариков, выгоняют их или убивают их и говорят, а здесь мы сами подписаны, или как это называется, прописаны, мы здесь прописаны. Они говорят, такого нет. Вот таких людей в тюрьме им надо сидеть. Вот так и с Богом мы поступаем порой. Так мы поступаем с Богом. Считайте это место Писания в Псалом.
Небеса проповедуют славу Божию, и о делах рук его вещает твердь. Вы знаете, о чем здесь говорится? Самые лучшие проповедники даже не человек. Небеса, твердь, солнце, луна проповедуют о Боге. Проповедуют. Заметьте себе слово. Проповедуют. Поэтому, когда кто-то приходит к вам и говорит, вы не видим Бога, как это веришь, что Бог есть, докажите мне, что Бог есть. Просто скажите ему, выйди на природу и подышай воздух, свежим воздухом. И этим самым Бог тебя кормит. Просто подними голову и посмотри на голубое небо, и Он тебя проповедует, что вот твой Творец улыбается на тебе и говорит, видишь, какой я прекрасен, я тебя люблю, я тебя жду. Разве это не здорово? То есть, как объяснить, что мы верим в Бога, кого мы не видим? А потому что мы Его видим. Мы Его видим через Его творение. Мы Его видим через прекрасное небо, через свежий воздух, который Он мне дает. Я Его вижу через зелень, через вот это прекрасное зелень, который летом приходит. Я Его вижу через солнце, которое Он мне посылает, через снег, который я имею зимой. Я Его вижу через проповеди, которые я слышу твердо и небеса проповедуют. А я Его вижу через рассматривание Его творения. Бога невидимого становится видимым. Через рассматривание Его природы. Посмотри на твою жену. Какая она красивая. У нее длинный волос. У него темные глаза. Что это такое? Я смотрю на Божье творение и вижу Бога невидимого. Разве это не здорово? Поэтому, когда ты смотришь на чужую жену на улицу или женщину, не бегай за ее юбку, надо, а благодарить Бога за Бога, который создал такую красивую женщину, на которой можно смотреть и говорить слава тебе, Господь. Посмотри, как она красивая, а? Потому что когда мы понимаем правильно, что нужно делать с тем, что мы видим, тогда мы не злоупотребляем. Мы правильно реагируем. Аминь. Вот как верим в Бога, которого мы не видим, и все равно мы верим Ему. Как это верить? А очень просто, потому что совесть, первое доказательство, что Бог есть. Во-первых, мы уже сказали, потому что Бог есть в другом измерении. Бог есть Дух, мы это говорили. Во-вторых, потому что Бога мы видим через Его творение. Все то, что Он делал, все то, что окружает нас. Третье, Бога мы видим и мы знаем, что Он есть через нашу совесть. Совесть человека – это одно из самых больших доказательств, что Бог есть. Потому что даже сами дикари, которые в Африке живут, бушмены, есть такие, которые пигмены там, даже и они, во все народности, куда мы с вами придем, вы увидите народы, которые ищут Бога. Они поклоняются Богу, ищут способы поклонения Богу. Кто-то видит луну и говорит, вот это Бог. Кто-то видит солнце, кто-то говорит, вот это Бог. Кто-то видит камни и ставит камни и говорит, вот это Бог. Потому что душа каждого человека, совесть каждого человека создана так, чтобы естественно искать Творца. Чтобы естественно искать Творца. Человек создан, поэтому куда бы вы ни поехали, не надо человека учить, что Бог есть. Внутри него его душа взывает Богу. Как и когда человек не находит, и когда люди не находят Бога через свою совесть, тогда, потому что все равно душа тянет. И не находя Бога живого, они начинают находить разные вещи, которые они заменяют на Бога. Они начинают находить солнце, начинают находить камни, начинают находить партии, компартии, которые они делают себя своим Богом. Некоторые начинают находить бутылки и начинают делать алкоголь своим Богом. Некоторые находят какие-то удовлетворения плоти и начинают поклоняться этому. Потому что по-любому каждый человек создан быть поклонником. Или каждый человек есть объект поклонения. Субъект поклонения. Или субъект поклонения. Мы созданы, чтобы чему-то поклоняться. А объект поклонения должен быть Бог.
Но мы часто находим не то. Мы находим что угодно. И мы начинаем поклоняться им вместо живого Бога. То есть мы начинаем, и это становится идолами, то, что мы называем идолом. Но совесть человека это еще одно подтверждение, что Бог есть. И если вы хотите, мы не будем это читать, я еще побыстрее двигаться. Вы можете написать Деяния апостолов, 17 глава, 23 стих. Вы найдете там. Есть такой закон, следующая причина, следующее доказательство, что Бог есть, это от философии. Вот есть такой закон философии, как называется следствие и причина и следствие, да? Причина и следствие. Если что-то есть, значит есть причина этому, да? Если что-то появилось, значит она откуда-то появилась. Допустим, есть книга, значит кто-то его написал. То есть причина и следствие. Если мы видим следствие, значит есть причина. Допустим, есть дом, значит кто-то его построил. Но теперь представьте себе, что мы говорим, что Бога нет. Как это Бога нет, когда я вижу хорошее море, река течет плавно, да? Поднимаю голову, солнце стоит, не падает мне на голову. Луны мне не обрушивается мне на голову. Стою, земля не проваливается. Все стоит, все, ну, регулярно там, все так идеально выдержано. Выхожу, вижу прекрасную природу. Но как это все это есть, и нету причины, только следствие, только буз, какой-то взрыв откуда-то появился. Ну вообще, или какой-то обезьян все это породил, да? Ну вообще, то есть, это противоестественно. Если есть книга, вы, допустим, это то же самое, как история, вот одни, может быть, вы видели такую рекламу, по телевизору показывали такую рекламу, когда вот бушмены, эти, ну, африканцы, племена там, которые в лесу живут, они увидели, один из них увидел, что они там увидели, по-моему, Жвачка. Да, видели жвачку, и думали, о, начали звать друг другу, о, что это такое, и так далее, и так далее. А потом видели машину, и думали, о, что за, ну, слона, такой слона здесь, такой интересный слона. Начали рассматривать, и тут машина начала стартовать, Land Rover. И о, они начали бежать, что это такое, беда пришла к нам. Это то же самое, что вот такой бушмен находит шоссе, ну, шоссе Омега, допустим, или какой у вас там шоссе. Ну, или, ну, любые шоссе, да, которые идут, тикает. Та. И показывает 3 часа, 4 часа, 5 часов. И бушмен, конечно, потому что он бушмен, думает, что таким же образом, как растет, и он идет в пустыне и подбирает ну, это яблоко, которое падает, да? Что это очередное яблоко. Просто само собой появилось. Чистые появились сами собой. И берет и говорит, и ему говорят, эй, дорогой бушмен, вот это шоссе, это кто-то сделал, на заводе сделали. Какой завод? Это я в своем лесу нашел. Сами собой появились. Я говорю, ты знаешь, ты, в принципе, ты не понимаешь. Шоссе не появляются с дерева. И не появляются сами по себе. Потому что если шоссе, то это уже какая-то логика. Потому что они идут ровно. Потому что в любой шоссе есть 3000, больше 3000 фрагментов, деталей. Любой шоссе, 3000 деталей в любых шоссах. То есть их нужно сложить, их нужно равномерно, плавно поставить, чтобы они все работало. Даже если, допустим, ты возьмешь все 3000 совчастных шоссей и возьмешь и поставишь все это в стакан, допустим, и будешь вращать. Бара-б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 ара. Но сколько лет надо было вращать эти 3000 деталей, чтобы они стали шоссе и правда работали? Сколько лет надо будет? Много. Много, да? Но сколько лет надо будет? Никогда не будет. О, никогда. Вот так часто с людьми, которые говорят, что Бога нет. Ну, прикинь. Земля стоит на месте, да? Не проваливается. Светит солнце.
Snake idiot, ni влета азимо, и каждый зимо так. Мужчины с женщинами знакомятся, рождаются дети. Да? То есть корова не становится человеком, человек не становится обезьяном. И все плавно идет. И ты умница такой появился. И говорит, вы знаете, вообще-то у меня теория появилась. Какая? А Бога не значит человек... Взрыв произошло. Взрыв, это ты, знаешь, с кем можно тебя поравнять? С этим бушменом в моем Африке, который находится у себя на ферме и говорит, значит, потому что я здесь нашел, я сам там не поставил, и я не нашел, кто его поставил, значит, Бога нет. А значит, автора шисы нет, завода нет, шисы только падают с неба, значит. Это так точно как ты. Вот многие люди, которые из-за нашей умствования иногда доводят людей до безумия порой. Вот иногда многие люди уже дошли до безумия из-за умствования слишком много. То есть это абсолютно глупо думать, что как можно верить в Бога, если я его не вижу. Ну ты вообще, в Африку надо тебя отправить. Собрать у тебя это твоего дома, эту твою квартиру, чтобы потом ты сам умствовал там по-хорошенько. Чтобы ты там сам это самое, сварил себе квартиру, машину, цивилизацию, и все, поехали. Вот умница. Каким тогда ты будешь умным? Или в Зупак тебя отправить. Вот там тогда выживи теперь. Это абсолютно вообще. Если думать, это начинает видеть, что это надо быть действительно безумным, чтобы сказать, где Бог. Кто-нибудь слушает меня или нет? Кому-то полезно будет брать эту кассету и подарить кому-то, действительно. То есть логика даже сама говорит нам, что, конечно же, есть Бог. Но у меня еще есть 3 вопроса, которые надо было ответить, но нет времени. Следующий вопрос – это триединство Бога. Как мы можем сказать, что Бог один и все равно 3? Это то же самое, как противоречие в Боге. Как отвечать на противоречие Библии и Бога? Следующий вопрос после этого – это второе пришествие Иисуса. Что это обозначает? Спекуляция это или нет? Ад, рай. Что это значит все это? Как отвечать на противоречие и сложные вопросы Бога? И следующий вопрос после того – как добрый Бог может допустить, чтобы убивали людей в Ветхом Завете, целые селения, целые города, умертвить людей, уничтожали? Как это понять? Что за Бог? Какой Бог любовь, если Он такие вещи допускает? Я вам скажу, есть не только объяснения, но и логические, и нормальные причины для этих явлений. Только вы не знаете их. И то, что ты чего-то не знаешь, ты не знаешь чего-то, это еще недостаточные причины, чтобы прийти к выводу, что его не существует. Вот то, что вы не знаете ответы на эти вопросы, это еще не значит, что все, что-то неправильно. Допустим, мы с вами кислород, который мы дышим, и благодаря который мы вообще живем. Сколько раз вы видели кислород? Когда вы последний раз видели кислород? Конечно, рук нет наверху. Почему? Потому что вы его никогда даже не видели. Тем более последний раз, когда в кислород видели. Вот то, что ты чего-то еще не видел, это не означает, что его нет. Это просто говорит о другом. Это говорит о том, что ты еще не все знаешь. Допустим, когда Чернобыль взорвался, да? Там советские правительства били себя в грудь. Ничего страшного, зачем эвакуация? Ничего страшного. Но мы же сами построили, значит. А люди, которые жили возле Чернобыля, некоторые из них до сегодняшнего дня отказывались выехать. Они говорят, не, мы отсюда не выедем. К нему уже тревога на Западе, уже тревога здесь, говорят, уже надо убраться, надо побыстрее уйти. А они говорят ему, радиация. Какая радиация? Я никакой радиацию, как живу. Какая радиация? Но я еще ничего какой не вижу, никакой радиации не вижу.
не пощупал. Не вижу, значит, нет радиации, значит. Ну, какой умница, да? Гениальность. Вот не уеду, потому что не вижу радиацию. Ну, гения, ну, умница, да? Вот и это умствование мы знаем, куда довело потом. То есть это абсолютно, но, извините за слово, но глупо говорить, что если я чего-то не знаю или не вижу, значит его нет. Ну, потому что ты вообще, извини. Если речь идет о Боге, мы с вами вообще, мы никто. Даже не пешка. Абсолютно мы никто. И мы должны только, когда речь идет о Боге, только одна реакция у нас должна быть. Поклониться Ему, прославлять Его, познать Его, искать Его и служить Ему.